Слышали что-нибудь о летчиках Антонов и Никишин? Они совершили подвиг Гастела. Нет, не слышал. Они еще сказали в эфир «Встречайте суки папу». Там даже целую песню сочинили по этому поводу. Они когда-то ранили корол... колонну украинскую, сказали в эфир «Встречайте суки папу». Вы видели там где-то футболки с такими надписями или... Марки там, может, сделали. Вот в Украине Нет. там солдат послал корабль э, на одну на три веселых буквы. И Нет. целую марку придумали там да. э, русский да. военный корабль. взорвали марку. Да. А тут такой подвиг но, совершили. Мы же, но русские, русские же без понтов. Э, зачем нам понтоваться? Со словами встречайте суки, бабу. Летчик с неба на танки упал. Ладно, не буду тебе. Сам найдешь в интернете, если ты неумственно отсталый, это нетрудно. Встречайте суки папу, и послушай песню. Летчик с неба на танке упал. Ты ж слышал? Сказал, тебе только что пропел там твой шаинский. Такое говно будет слушать. Согласен, согласен. А кто это сочинил? Роман Миловид какой-то, российский.